29 октября обратилась в больницу, мне поставили диагноз пневмония, потому что был очень кашель сухой, цикличный, до рвоты. До этого он у меня был уже долго, месяца полтора-два. Лечение назначили антибиотики, отхаркивающие, средства антигистаминные. Ничего не помогало. Поставили потом диагноз трахеид, уже не пневмония. Першение вот в этой области не прекращалось, кашель не менялся. И снова антибиотики? И снова антибиотики. Снова антибиотики. И снова антибиотики, и даже название то же самое. И кашляла сколько времени? Кашляла около 4 месяцев. Около 4. Что поменялось? Пришла 4 дня назад. 4 дня назад обратилась к вам. Результат налицо. Результат налицо, да. Я домой пришла после встречи с вами. Жду кашля. Кашля нет.